Привет, я Стас Давыдов. Сегодня 10 июля, и именно в этот день моя спина сгорела на солнце. Нет, серьезно, там печет как у сатаны в костре для любителей вертикальных видео. Так что сегодня, если будете меня лайкать, делайте это осторожненько, так, легонечко. Ау, ну я же просил. А вот и... рандомный коммент. И за работу! Короче, вот первое видео. Тут юный баскетболист вроде бы как все сделал правильно, но... Ух, хорошо не по спине. Ай, ну нежнее, пожалуйста. Не, ну мальчишка, конечно, чётенько в корзину-то забросил. Молоток. Ну, корзина все-таки чуть больше молоток. Давайте смотреть правде в глаза. Это все только потому, что он не черный. Сила тяжести и гравитация снова взяли верх над человеком. Так и становятся фанатами футбола. Ну, пока по спине воротами не получат. А потом, ну, только если бокс. Ну, или просто людей в подворотне ножом пырять, говорят, тоже весело. Ну, хорошо он хоть не с боулинга начал. Не, давайте еще разок посмотрим. Мне кажется, я бесконечно могу смотреть это видео. Ну вы же понимаете. Вода, земля, огонь, воздух, боль. Это вещи вечные. Так что хорошо, что его рукожопый папка не смог закрепить кольцо нормально. Жалко только, что мамка теперь кое-кому кое-что оторвет и засунет кое-куда. И это хорошо. А вот второе видео, но прежде чем мы к нему перейдем, давайте сделаем более важную вещь. Давайте посмотрим, как на пацанах падает кольцо. Ой, мне никогда не надоест. Ну, еще дня два точно. Короче, во втором видео некой персоне просто надоело ждать в машине. Тот случай, когда собака не самый лучший друг человека. Ну, это нам сейчас весело видео смотреть, а вот если бы у тебя под окном это полчаса продолжалось. Вы все бестолковое говно, делаю, что хочу, йоло. Вот сука. Ну, по крайней мере, мне так кажется, но там же не видно. Хотя, судя по тупому упорству и невозмутимости, с которым она сидит за рулем, эта собака все же женщина. Ну и, конечно же, снимающий человек тоже молодец. Снимает вертикальное видео. Ну, конечно, ведь снимать видео нормально, это недостаточно смешно. Знаете, когда я вижу вертикальное видео, мне кажется, что меня чего-то лишили. Просто вот тут... Знаете, собаку можно понять, ну, когда коврики обоссаны, руль обгрызан, на сиденье насрано, ну что, но остается только гудеть. Тем более, когда ты собака и пытаешься на своей машине ехать по своим собачьим делам, а у тебя прямо перед машиной стоит какой-то недоумок. Вот. А вообще сейчас лето, жара, солнце, так что не забывайте приоткрывать немножко окна, когда оставляете животное в машине и уходите. А то про него снимут вертикальное видео. Вы же не хотите зла своему питомцу. И это хорошо. Третье видео прислал ом-нам-ням. И, короче, теннисный матч в Австралии. И, в общем, теннисист что-то зассал убирать огромного жука с корта. Странно немножко. Из всего, что я знаю про Австралию, мне убирание жука с теннисного корта представляется как-то вот так. Нас же нанимали мячики подавать! Заткнись и работай! Да и девочка что-то как-то не валяется в конвульсиях с пеной у рта после его укуса. Ну да ладно, ей все равно, похоже, стрёмно.
То самое чувство, когда челядь не способна убрать жука перед моей подачей. Ладно, ясен пень, на жуке поскользнуться можно, и девочки это, скорее всего, платят достаточно, что можно и жуков поносить, и от электрических скатов подбиваться. Ну, Австралия же. Ну, серьезно, мог бы и сам справиться. В общем, не очень ясно, кто тут больше девочка. Девочка или теннисист? Я попрошу! Вообще-то я тоже девочка, и сам ты хреново выглядишь. Ой, а что это мы все о жуках, да о жуках? Давайте лучше на пацана с корзиной посмотрим. Все, это был последний раз. Надеюсь, что девочку не уволили, и общество защиты животных ее помиловало. Хотя бы на этот раз. Ну, жука ведь нельзя раздавить, его нужно вынести. Простите, мистер Жук. До свидания. Удачного дня. Да ладно, вообще, я за свою жизнь и попротивнее вещи таскал. О, господи, я случайно бьюти-блог включил. Вот ты, маленькая девочка, помоги выключить, я не хочу это трогать. Зато теперь у этой жуковой девочки самый популярный инстаграм в Сиднее. Нет, это никак не связано с жуком, она просто стала туда свою задницу выкладывать. Ну, кстати, можете и на мой инстаграм подписываться, а можете не подписываться, я туда задницу не выкладываю. И это хорошо. На этом все, подписывайтесь. Чтобы подписаться, нужно нажать либо вот на эту кнопочку, либо на похожую кнопочку внизу. Ставьте лайк, для этого тоже внизу есть специальные кнопочки. Присылайте свои видео на обзор, если находите интересно. Это либо вот сюда можно нажать, либо вот внизу в описании тоже есть ссылка, и там все будет рассказано. А свои это хорошо, ну вот это, которые вот только что говорили, там люди говорят, и это хорошо, вот это присылайте вот сюда. Тоже нажимайте, там все рассказано, и в описании есть ссылочка. Кажется, я все рассказал. До вторника. Пошел. Это сиськи в конце.